же нам рассказывают о разных вещах. Но вот про тагута, допустим, я впервые от тебя слышу. Мы простые люди, мы не можем знать, что попало. И вы 7 лет читаете Коран. 70? А как иначе, брат? Прелюбодеяние же харам. Харам. А почему они дозволили ее? Дозволяющие выходят из религии, и все на этом. Дозволяющие выходят из религии, и все на этом. Ты хоть раз от имама слышал что-то про тагута? Мы только что спросили имама. Что он ответил, брат? Он сказал ничего особенного. Вы мусульманин? Мусульманин, альхамдулиллях. Да, альхамдулиллях, но только на словах. На словах? Да, на словах мы все муслимы. Почему? Потому что не живем как муслимы. Ни по Корану не живем, ни за веру в Аллаха не держимся. Вы мусульманин? Да, альхамдулиллях. Во дворе мечети сидим. Да, хвала Аллаху. Значит, кто такой тагут, вы знаете? Валлахи, я не знаю. Я не знаю, что это. А что приходит вам в голову? Ну а что может прийти, если нет даже зацепки? Тагут. Наверное, это верить в ислам, верить в Аллаха, как я знаю. Тагум? Тагут. Тагут? Да. Тагут — это же гроб на похоронах. Мы, конечно, мусульмане, ля иляха илля Мухаммадар Расуль Аллах. Но тагут я тоже впервые слышу. Валлахи, впервые слышу. Тагут? И что же это значит? Так я у вас спрашиваю. Наши имамы, конечно же, нам рассказывают о разных вещах. Но вот про тагута, допустим, я впервые от тебя слышу. Имам приходит каждый раз и рассказывает о разных вещах. Но вот про тагута не слышал. Это слово 8 раз встречается в Коране. Неужели не встречали? Я что-то не припомню, чтобы встречал. Я никогда даже не слышал. Не, я слышал, но не запомнил просто. Мы простые люди, мы не можем знать, что попало. Так это не что попало, это первое условие шахады. Ну так мы делаем намаз, омовение. Приходит имам, мы встаем за ним, следуем за ним и совершаем свой намаз. И этого достаточно? Конечно, достаточно. Главное совершать искренне. Ассаляму алейкум, имам. Ва алейкум ассалям. Что есть в Коране про акпут? А, да, тагут. Я не встречал ничего такого. Я же ведь Коран на арабском читаю. Но перевод пока не знаю. Там сказано, что невозможно стать мусульманином, если не отрекаться от тагута. И вы 7 лет читаете Коран. 70? Он здесь 7 лет всего. Даже 9 лет я уже здесь нахожусь. Каждый день прихожу без выходных. Тогда за 70 лет вы читали аяты про тагута? Ну, нам же не объясняют ведь. У него же это, как это называется? Толкование. Толкование есть. Есть разъяснение Корана, аятов. Но мы ее не читали еще. Дядя, Аллах говорит в суре Ан-Нахль в 36-м аяте. Мы отправили каждое общине посланника, поклоняйтесь Аллаху и избегайте тагута. То есть это то, с чем приходили все пророки. Верить в Аллаха и избегать тагута. Так что же такое тагут? Чего мы должны избегать? Ну, наверное, это грехи, сплетни и подобное. Ни разу не слышал. Мы же сейчас не про гроб говорим, да? Не, он про другое. Нет, я не знаю про тагута. Расскажи, пожалуйста, немного мне про это. В исламе есть такое выражение, как тагут. В Коране 8 раз упоминается. И как мы знаем из 256-го аята суры Аль-Бакара, первое условие для входа в ислам — это отрекаться от тагута. Аллах говорит, кто отвергнет тагута и уверует в Аллаха, тот ухватится за самую надежную рукоять и войдет в ислам. Мы, альхамдулилля, мусульмане, но не читали пока про это. Я только сейчас узнал об этом. Мы же не бунтари. Мы шахаду произнесли, выбрали ислам, стали мусульманами и пытаемся жить по исламу из того, что мы знаем. Пусть Аллах примет. И есть ли какой-то атрибут Аллаха, которым Он описывает себя, направлять кому бы то ни было, будь то творениям, могилам, партиям, людям, без разницы. Это значит сделать его тагутом. Например, кто создатель?
только Аллах. Если сейчас выйдет кто-то скажет, что я создаю, а не Аллах, то такого мы назовем тагутом, так как это атрибут только Аллаха. Вот как. Спасибо, хоть что-то новое узнал. В таком случае Аллах говорит в аяте, что творить и повелевать, то есть узаконивать что-то, принадлежит только Ему. И я спрашиваю у вас, вы принимаете или отвергаете тагутов? Конечно же отвергаем, мы же не пойдем против Аллаха. Вот прелюбодеяние запрещено в исламе? Законы в Турции из-за секуляризма разрешено. Но в нашей религии этого нет. И лучше не зацикливаться на этом. Мы же будем только за себя отвечать. Нам не стоит сейчас кого-то обсуждать. Это чистый ширк. Этим они вылетают из религии. Они выходят из религии? Да, именно так. Не нужно прям так жестко говорить. А как иначе, брат? Прелюбодеяние же харам. Харам. А почему они дозволили ее? Дозволяющие выходят из религии, и все на этом. Дозволяющие выходят из религии, и все на этом. Сегодня в этом обществе некоторые люди решили установить свои законы. И разве они не тагуты? Да, и не смогут они. Их обителью является гиенна. Такие люди максимум будут охранниками в аду. Первое условие, чтобы войти в ислам, нужно отрекаться от тагута. Мы не отрекаемся, но это забыл уже. Но ведь мы же так не войдем в ислам. Так мы уже мусульмане. А где наш имам? Аллах отправлял каждому народу посланника. Да. Дядя, для чего они были отправлены к народам? Сынок, ты такие вопросы задаешь. Наверное... В какой книге написано? В Коране? Да, в 8 местах. Поспрашиваю тогда. Спросим у нашего имама. А по телефону нельзя? Есть телефон? Если я включу, посмотрим вместе? Минуту. Все пророки призвали свой народ к поклонению одному Аллаху и к отречению от тагутов, которым поклоняются помимо Него. Поистине, мы отправляли к каждому народу посланника, чтобы они призывали их поклоняться единому Аллаху и избегали всякого тагута. Кто такой тагут? Это каждый, кому люди направляют что-то из прав Аллаха. Будь то это человек, камень или ткань, без разницы. Если власть и закон принадлежит Аллаху, но люди это право отдают кому-то другому, значит, они сделали его себе тагутом. И если смиренность, страх, ожидание исцеления, ожидание пользы или вреда принадлежит только Аллаху, то любой, кто направил что-то из этого другому, сделал его себе тагутом и идолом и стал поклоняться ему. Пока не отвергнешь тагута, не получится. Нужно отрекаться и потом взывать к Аллаху. Что будете делать? Разузнаю. Обещаете? Обещаю. Разузнаете? Разузнаю и у жены спрошу. Все беды настигают нас только из-за того, что мы нарушили основы. Тамам, общество таково, но это не должно быть причиной для нас. Мы должны изучать нашу религию. Несомненно, я согласен с тобой, и я усердствую по возможности. Как видишь, я болею сейчас, голоса нет. Чтобы ты понимал, перед тобой сидит твой брат, который в 2006 году попал под репрессии. То есть я не настолько глупый человек. Впервые от тебя услышал, но я разузнаю. Обещаете? Конечно, обещаю. Ты хоть раз от имама слышал что-то про тагута? Ни разу. Я разузнаю. Это в какой суре? Я посмотрю. Я узнаю. Обещаешь? Даю слово, брат. Мы только что спросили имама. Пока вы все вышли и переодевались, мы с братом спросили его. У имама? Да, у имама, за кем молимся. Что он ответил, брат? Он сказал, ничего особенного.